А зараз я хочу запросити до доповіді Чекмарьова Ростислава з компанії Ренатус, нашого золотого партнера, нашої конференції, яка допомогла організувати цю подію, і він розкаже про такий напрямок розробки мобільних додатків, як розробка мобільних ігор. Ростислав. Спасибо, Ростислав. Колеги, добрий день. Рад вас приветствовать на замечательном мероприятии. Хочу узнать, много разработчиков игр? Потому что, не знаю, готовы ли они ориентироваться? То есть, наверное, я когда-то, по походу, буду корректировать игры. Много народу делает? О, ну тут есть, отлично. А как? Очень успешно. Есть у кого-то успешный этап, заработавший миллион? Или это потом, про миллион иструщен? Ой, иструщен, ха-ха, поп-сторон. Иструщен, Окей. Собственно, представляю компанию Издатель, которая занимается изданием мобильных игр, iOS, Android, ну и социальных сети это Facebook. Не работаем с отечественными социальными сетями. Они несколько лежат обособленно от Facebook. А немножко другая аудитория, по другому платит, но денег меньше. Рад, что на самом деле есть активные молодые команды, которые занимаются разработкой и... Вы, если вы видите, тема доклада звучит в ваших ну вот, э, литературе, которую раздавали, это о том, что мобильный разработчик делает игры, это просто, круто, прибыльно. А, это отчасти правда. А, поэтому открыты к молодым командам, готовы вести диалог и готовы помогать. Ну, теперь уже. Ну что, когда вы решили разбрать игры, перед вами стоит дилемма, умным или красивым, да? Какой жанр, какая ниша, какие типа платформы. Ну, не знаю. Вы можете делать все, что угодно на самом деле, попробуйте все-таки подумать здравый смысл и логика. То есть ничего сверхъестественного. С одной стороны, на iOS очень большая конкуренция, но с другой стороны, это реально то место, которое сдает хорошую планку, высокую планку, если вы сможете ее потянуть, это определенно плюс. И это будет показатель вам, что вы смогли это сделать. Если хотите начать чего-то попроще, определенно вы можете начать с русских соцсетей. На них очень удобно оттачивать гейм-механику. И если вы налажали на Одноклассниках или ВКонтакте, это не значит, что вы наложили на Фейсбуке все будет нормально. То есть вы выбираете жанр, нишу, платформы. А, очень важно, потому что иногда игра попадает в разные жанры, и не понятно, как, как ее смотреть. Потому что в итоге играть все равно пользователя. И если он не понимает, а вы там какие-то фичи намешали, намешали, вам будет прикольно, вы должны понимать, кто в игру вашу будет играть, чтобы она была, ну, по возможности, интуитивно понятна. Да? Дальше. Начнем как бы вот с корности. Да? На кого вы будете ориентироваться? Сейчас очень а, больш... пошел большой тренд. Мы сами отмечаем это как издатель, и от стороны казуальных игр больше в сторону виткорных игр. То есть сразу игрокам больше просто не интересно, не знаю, матч-чистый. -то, то есть надо какие-то интересные, там какой-то РПГ, что-то с кем-то воевать, какие-то ПВП, чего-то еще. А, ну это, собственно, разделение по сегментам. Которая сейчас наблюдается на том же App uh, Store и ну, iTunes и Google Play. Это от, статистика от то, что сейчас уже менее треть это казуальные игры, и практически половина это мидкор, Ну и хардкор 30%. Это те, кто зависают днями, ночами в игрушках. Но мы как бы нет очень ярких примеров мобильного хардкора, но мы всему знаем не знаю, там, линейщиков, не знаю, сейчас World of Tanks и так далее, которые, не знаю, живут в игре. Ну, им тоже есть. Они, правда, не всегда деньги, но это второе. А, немножко о казуальных играх. Было очень такое интересное исследование, что средний все-таки игрок казуальных игр это все-таки женщина. А, она живет в Штатах, она имеет, ну, она гражданка USA она имеет диплом бакалавра, и ее годовой доход – это в районе 60 тысяч долларов. То есть это ну, такая домохозяйка, у которой есть деньги, и которая реально в деньги эти платит в игрушках. Ну, это сколько? Это, то есть это описание того, что собой представляют казуальные игры. Ну, какие-то какая-то приключения, какая-то мистика, очень, чтобы все очень было легко, очень много женщин играет, у нас есть по нашей практике Казиношное слотовое направление, очень нравится шпилить в слоты, да, что-то выпадает, либо в матч 3, либо в паду, очень легко, очень просто. А, играет не очень много в день, но достаточно часто. От нечего делать, между перерег, между просмотрами сериалами, детьми, не знаю, там, чем угодно. А, мужчин меньше, мужчина это все-таки больше очень молодая аудитория. Это ну, юноши, да, может быть, как бы подростки, дети, которые коротают время, они, может, практически не платят, но я потом еще один раз остановлюсь, как... зачем все-таки нужны неплатящие игроки и как их монетизировать, и не только через рекламу, есть другие способы. А, вот Мидкор. Вот Мидкор уже делать посложнее. А, вам нужно продумать игру, а, хорошую легенду, как-то описать мир, где будут происходить игровые события, вот сейчас есть тренды РПГ, какие-то стратегии, когда чем-то про те же Clash of Lads, да, у всех на слуху, они, кстати, сделали неимоверное, они привлекли, а, у них больше женщин, которые платят, то есть больше игроков женщин, не знаю, как им это удалось, и они реально открыли Gold Mine, да, золотую жилу, и а, этими какими-то мультяшными персонажами, какими-то такими приколами, которые реально работают, и поэтому денег у них много. Тут уже немножко по-другому развивается монетизация, если в первом случае это было по-другому, тут через подписка микротранзакции, виртуальный товар. Основной платеж делается через покупку микротранзакций, не знаю, какие-то улучшения, поэрапы, ускорение, увеличение там, скорости постройки чего-либо, каких-то там элементов. Все это работает. Но опять-таки играют основной мужчины, и мужчины да вообще, собственно, в играх основной масса людей, которые играют да, в тех же ЕС, да, это граждане от 17 до 50 лет. После уже тяжело, а до 17 лет это аудитория всего 17%. Поэтому ну, не стоит ориентироваться на молодую аудиторию. Ну, хардкор, да, это вот такой вот дядя, который сидит у телевизора постоянно, но это принято больше все доступных игрушек, ну, есть такие на самом деле мобильные, да, даже, же, даже мобильная версия актов которые скажу. Они сидят очень долго, они сидят, могут в день, там, два, два пять часов могут сидеть в день. А, даже, даже модель подписки через монетизации, микротранзакции, виртуальные товары. Но в этих играх очень высокий жанр, жанр, насилия, то есть они очень хорошо продуманы, они за... очень сильно вовлекают людей в процесс. Ну и, наверное, если бы не делали игры, создать с нуля хардкорную игру, вам будет, ну, давайте скажем, сложно. Да? Нет ничего невозможного, мало ли, вдруг вам это удаст. Фантастика, в основном, научная фантастика, знаете, то да, бои ПВП, которые постоянно завлекают. Все это хардкор. Uh, ну вот это пример хорошо сделанных игр, да, на, на iOS это KinofkaMelot, uh, Hobbby, uh, Clash of Clans и Firefire. Uh, в основном все-таки стоит, наверное, ориентироваться для заработка денег все-таки больше на западный рынок. Сейчас есть очень большой, очень интересный тренд на Азию, на Японию, на Корею, на Китай. Uh, это такая себе терра которая, с одной стороны, очень перспективна, но, с другой стороны, э, не так и куда попасть. Там есть в Китае большая сложность со сторами, с процессингом. Хотя есть паблишеры, которые азиатские, которые выходят на западный рынок и привлекают молодые команды по портированию игр на, на Азию. Но, опять-таки, там есть нюансы в плане локализации. Это не только переводы, а еще и заточка продукта подать. То есть, наверное, как вам, вот, ну, не знаю, там, молодым разработчикам, там, инди, там, или молодым командам, если у вас нет партнера в виде азиатского издателя, то, наверное, стоит ориентироваться на Запад. Может быть, на самом деле, отточить ваш продукт на соцсетях СНГ и выходить на, на западный на iOS, на Android и на Facebook. А там тоже есть очень интересная тенденция. Вот как как уже было указано, что рынок Европы все-таки больше, чем рынок U.S.A. А, разница не, не, на самом деле не очень большая, но это тоже существенная. Это, соответственно, тут указана статистика роста, да, о том, что а, где в каком регионе больше всего росло.

не восприняли ее в плюсы. Хотя сейчас они сделали очень хитрый момент, они сейчас обменялись, эм, сделали совместную промо-компанию с Clash of France, и теперь друг друга продвигают. Там, ну, в общем, если вы дойдете до этого уровня, то предложения вам будут сыпаться как из рога изобилия. И в Азию, и в Европу, и в любое Что мы из этого видим? Что в Северной Америке рост был всего лишь 2%, в Латинской Америке 11%, не знаю, может, видно, не видно, а Азия 11%, а вот Европа, middle и, и Африка всего лишь 4%. То есть по-прежнему быстрорастущим это азиатский регион, да, и латиноамериканский, это там, где возникает все больше и больше проникновений, мобильных девайсов, люди все больше зарабатывают, есть возможность тратить денег и так далее. Ну и, соответственно, уже меньше на тех рынках, которые уже были давно, ну, которые уже давно присутствуют, да, и которые давно приносят деньги. В общем, ну это уже ближе к концу. доклада. Вот, что на самом деле интересно, вы как разработчик должны понимать, что вы делаете, хороший продукт. Возможно, стоит посмотреть, что уже есть на столе. А, я не предлагаю делать клоны на самом деле, но все-таки не нужно изобретать велосипед. Просто посмотрите, на самом деле, если вам нравится механика тех же, я не знаю, там, матч 3, да? ну вас по нравится, вы чувствуете, что это ваше. Попробуйте использовать ее, попробуйте придумать свою легенду. Может добавить какие-то свои там одну, две, там, три фичи и сделайте на базе на свой продукт, потому что хороший клон с парой новых фичей, это лучше, чем продукт, непонятно какого жанра, который против внезапных играть. Мы столкнулись с тем, что периодически игры, которые мы смотрим как издатель, они идея бывает хорошая, но не до конца продуманная. Поэтому попробуйте подумать, как игрок. А, ну, даже условно поделитесь игрой со своими друзьями, коллегами, товарищами. Как они бы отнеслись? Понятно, что их комментарии могут быть завести вас в тупик, но в любом случае а, здесь нет ничего военного, ничего страшного, ничего сложного. А попробуйте ориентироваться на здравый смысл. Потому что это то, что, не знаю, это самое-самое лучшее, здравый смысл. Ничего такого. Все остальное это можно долго рассказывать доклады, не знаю, читать толстые умные книги, но не знаю, там все мы любители, ну не знаю, очень много любителей яблочных технологий, я немножко подсмеиваюсь, ну так, по-доброму. Но я согласен, по крайней мере, в одном с основателем компании о том, что попробуйте делать ну, то, что вам нравится, то, что ну вот от себя, от сердца. И это вот, на самом деле может не сразу, но в итоге все, все равно придет в вас к успеху. Поэтому выбирайте платформу, жанр, сложность, скорость. Может быть, начните с самолета, с, начните с казуальных игр. А, подумайте с идеей, а подумайте о монетизации, потому что на самом деле больше всего денег приносят игры, которые сделаны по механике free-to-play. Это полностью бесплатная игра, которую можно пройти полностью бесплатно. Но если вы вовлечете пользователя, он принесет вам и доллары, и 2, и 5, и 20. Если же вы сделаете игру фримиум, да, там, не знаю, там демо бесплатная, там, и потом плата даже за 5 долларов, меньше заработаете, ну, да, условно, на юзера, чем если бы вы выбрали free-to-play. Дальше вы выберите рынок. Либо это будет СНГ, либо это будет западный рынок, либо это будет Азия. На самом деле, очень интересно сдавать на Азию, но там другой жанр. Там то есть, уже будет не совсем casual, там они хотят, ну, знаю, там там огочи, не знаю, какие-то симуляторы, какие-то домогочи, не знаю, какие-то карточные стратегии. Но это отдельная история, думаю, в сети есть информация в сети, и если вам интересно, это вы сможете найти. Маркетинг. Очень интересный момент. Многие забывают об этом. Это может быть несколькими путями. В любом случае, привлекать издателя, либо изыскивать самостоятельно средств на финансирование маркетинговой компании. Можно даже также продумать использовать здесь вот то, что я сказал, это не платящих пользователей, а заставляете их делиться своими успехами в игре. Вставляйте какие-то квесты, которые невозможно пройти без инвайтов там, фейсбучных там или как кого-то как-то еще. А те, кто не платит, они активно действуют по вероятности, То есть они активно привлекают вам новых юзеров. Это рост вашей органики. Но тут тоже это точно же и реклама, которую они могут смотреть. И я не знаю. Какие-то видеоролики. Все что угодно. Опять-таки, очень, очень грамотно надо подходить к рекламе. Не нужно заставлять хочется страдать от просмотра немыслимого количества рекламы. То есть это должно быть взвешено. Есть очень много тонких моментов. Не стоит показывать пользователю рекламы, когда он может получать, когда он выигрывает. А вот когда он проигрывает, он, он очень активно будет новую рекламу. Ну и в любом случае, наверное, не стоит оставлять в стороне это покупка именно инсталлов, коммерческих инсталлов, коммерческого трафика, который создаст потом большой пул юзеров, и который потом сарафанная радио, органика и все прочее. Ну и если вы все это сделаете правильно, возьмете правильный микс, всего по чуть-чуть у вас будет прекрасное, кто-то не знаю, там хороший борщ, прекрасный стейк, не знаю, и у вас будет успех, ну, это деньги. Ну вот, собственно, спасибо. что интересно, может, какие-то вопросы. Неужели все так легко, ясно и понятно? Да, пожалуйста. Ah, проект Ингресс. Ah, не мы то, что это большая компания есть, будет Как вы относитесь вообще к этому проекту? Это, в принципе, из ряда И, грубо говоря, это ну, нестандартные мероприятия, а, а, которые завязаны на моменты там, и прошлом, ah, Как вы относитесь к таким? Дарт-механикам. Скорее да, чем нет. На самом деле... Есть, а, если вы, вы не учитываете, что это Google, а это пришел бы, например, какой-то неизвестный Мы то, повторюсь, то, что... а, может не сказал в докладе, мы очень открыты к диалогу с новыми молодыми командами. А, поэтому если у вот то есть о чем-то поговорить, то у нас есть темп, на котором мы присутствуем, и мы готовы ответить на ваши вопросы. Мы очень любим к молодым командам, потому что... С одной стороны, мы что-то новое, с другой стороны, это то, это наш завтрак. На самом деле, одна из новых команд может стать в итоге, не знаю, очередным гейм-разработчиком. Поэтому много механики, да, все, да, но, опять-таки, здравый смысл, это проходит тест нашей команды продюсеров, гей-продюсеров. И если заключение положительное, я думаю, мы с вами сможем подписать контракт и вывести вашу игру. Ну, пускай не в топы, но... Ну, да. Потому что, на самом деле, если игра у вас топ-3, это значит, что вы денег заработали. То вот у вас игра в топ-3, вот это значит, что вы денег заработали. Я вывести игру в топ-3, это не, не, вообще не сложно. Главное соотношение все-таки мало, ну, мало показать, потому что даже если вы привыкли миллионы сталов, а мало там процентов, то значит у вас нет игроков, нет ядра, нет той платящей аудитории, которая по модели Free2Play даст вам, не знаю, может, первый миллион Substore. Да, по поводу клонирования игр вы говорили, а есть какие-то прецеденты там, юридического преследования, если сказать, что вы украли нашу идею там в таком... Есть, есть. Не знаю, читали ли свежие как бы, вот, выпуски журналов, по-моему, зарезали чью-то игрушку, какой-то издатель издал, запамятал, как бы это сказать, на Эптунток, хороший ресурс. Там буквально, не знаю, мне кажется, помню, месяц была статья о том, что а, Помню, Six Waves. Э -э Зинга там что-то было. Да, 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 да какая-то такая была статья. На самом деле, а, я не призываю делать клоны. Я призываю просто не изобретать велосипед и посмотреть, на самом деле, что уже есть. Потому что а, придумать, не знаю, звездолет, только принесет вас то, на самом деле, наверное, возможно, но практически это будет маловероятно. Поэтому просто посмотрите, что уже есть на истории, возьмите хорошую механику, то, что вам нравится. Попробуйте подумать, как его лучше. И просто скопировать, сделать ну, вот, один в один. Хотя есть хорошая история, когда Clash of Clans не успели выйти на Android и сделать другая команда один в один. Да, знаете? Да. А и все. И как бы, ну, вроде все по-честному. У ваших нас спрашивают, вы хотите на, на Android выходите? Они говорят, М -м -м, ну мы не знаем, наверное, нет. Окей? Okay? Кто-то кто другой за вас это сделает. Вот, Поэтому ну, в этом случае авторские права, наверное, уже один просто, просто другая платформа. Как бы все по-своему там не перерисовали полностью вам, взяли там какую-то военную стратегию. Поэтому это тоже возможно. Ну, скажем так, здравый смысл и с умом ко всему подходить. Я думаю, вы как бы сами найдете сами для себя правильный ответ. Спасибо. Хорошо, спасибо. Очень рад, что выслушали, очень рад, что... Я надеюсь, что это упало а, на благодатную почву, потому что это вам как-то пригодится, потому что очень здорово, когда информация ну, попадает в правильное место, и она будет правильно использовать. Поэтому еще раз спасибо.